Ну, я думаю, что все вы понимаете, что вот, э, отношения между соседями, между украинским народом и российским народом, они все равно э, будут развиваться. И мы сегодня не можем весь российский народ поставить в одну колоду и его относиться, будем говорить, с каким-то негативом. Я думаю, что э, мы в любом случае, в любом случае, э, даже сегодня, если вологи платятся на территории Червеощины. То есть рабочие места создаются на территории Черниговщины. То есть для нас это положительный момент, положительный момент. Поэтому на сегодняшний день разница между теми или иными государствами, которые ведут законы, деятели, закона на территории, скажем, нашей страны, нашей области, мы не делаем эту разницу. Поэтому я еще раз говорю, напрямую сегодня заявок от российского бизнеса к нам не поступало на территории, поэтому я не могу сказать об этом. А вот то, что касается компаний, которые занимаются в сфере сельского хозяйства, э -э, ну, наших компаний, которые зарегистрированы в наших э, районах, то, вот, такие заявки есть, и мы эти заявки уже обрабатываем. То есть у кого-то есть проблемы с землеотведением, у кого-то есть проблемы с э, другими какими-то службами нашими. Мы все это изучаем, чтобы не быть огульными, понимаете, может там проблема вы не на стоит.